излучаешь добро, то ты получаешь добро. Прям НЛП, я бы сказала. Но возникает вопрос, ну сколько можно плакать? Что такое аффирмация, как она работает? Аффирмация, повторение определенной фразы многократно вслух или внутри себя. Имеет ли это влияние на человека, который повторяет эту фразу? Вибрационная настройка, синхронизация с вибрацией звуковой, которая заложена в эту фразу. Так, я сейчас хочу посмотреть медитацию Хо'опонопоно. Значит, Хаопоанопоно состоит из нескольких фраз. «Мне очень жаль», «Прости меня», «Я благодарю тебя», «Я люблю тебя». Алгоритм, общий алгоритм, как он отражается на тонком плане, какой у него, какая у него задача. Вот эта первая часть, она центрирована на самом человеке, на говорящем. То есть она такая, как воронка, которая на самого говорящего, из самого говорящего происходит. Мне очень жаль, прости меня. Возникает такой вот вихревой поток. Он откуда идет? Он идет откуда-то из того места, которое мы как корневую чакру воспринимаем. И вот так вот растровым таким раскрывается наверх. Я благодарю тебя, я люблю тебя. Это так очень как сладко так разливается, как благодать. Очень похоже, выглядит как-то как вот вафельный рожок, это вот как бы основание, за что ты его держишь. Это вот сладкое, вот этот сладкий вкус, вот это наслаждение, вот это блаженство такое, да, когда ты вот так его раз пробуешь, в результате вот это блаженство рождается. Первая часть, она как, это внутренний разговор всегда с самим собой. Хочется сказать, что это разговор субличности с высшим я, или разговор эго с высшим я. Крутится все как в одном коконе, как внутри энергосферы. Такое, получается, это поток этих фраз, он создает такой вот как бы кокон. Получается, что многократное повторение вот этих фраз, оно отвлекает вот этот вот рациональный ум. Рациональный ум теряет здесь контроль, при этом многократно там вот цифра 108 приходит, 108 повторений. Рациональный ум теряет контроль, и происходит вот эта вот беседа, взаимодействие с высшим я. И это как ключ такой вот к этому телепатическому считыванию самого себя. Вот и в этом верчении эти фразы, они для рационального ума перестают терять смысл. Он отпускает контроль, и человек, который в целом даже и не знает, что такое вот взять и поговорить с самим собой, он отпускает контроль в этой ситуации, и происходит вот этот вот диалог внутренний, когда человек начинает таким образом взаимодействовать со своим высшим я. Имеет ли значение, на каком языке звучат эти фразы? Здесь точный перевод, который создает возможность вот этого внутреннего общения. В результате возникает ощущение блаженства, такого очень глубокого удовлетворения, спокойствия. Прекрасно. И такая получается мандала, она крутится. Как бы задача ее именно в том, чтобы успокоить рациональный ум и чтобы он потерял контроль над ситуацией, и человек смог вот так вот пообщаться со своим высшим я. В этом процессе решаются очень многие, получаются ответы на многие вопросы, как озарение, как яснознание, приходят просто ответы. А все ли могут практиковать это? Не все. То есть для того, чтобы выйти, как бы вот начать говорить вот эти фразы, нужно
к этому иметь внутреннее стремление, намерение. Так, что я здесь еще хочу сама себе сообщить об этом? Ну, что это очень глубокая медитация, очень, кажется, простая, приводит человека к самому себе, дает ему возможность пообщаться с самим собой. Как аффирмации влияют или помогают многократное повторение ресурсных фраз, к коим имеет отношение разный позитивный настрой. Я сильный, я смелый, я люблю, я любима, я любим. Они все имеют энергетическую позитивную такую наполненность. Ну, такая была сначала ресурсную наполненность, и эта энергетическая составляющая, она имеет позитивный эквивалент. И чем чаще человек повторяет эту фразу, тем эта энергетическая концентрация идет, фокус внимания на вот этой как бы небольшой энергетической составляющей. И здесь на самом деле на тонком плане само слово, сочетание, оно как бы уходит на задний план. Это как вот орех и ядрышко. Слова, они как вот этот кожура, вот эта энергетическая наполненность этих фраз, это ядрышко. А энергетическая наполненность тире равна смыслу, вот, который туда вложен. Да или нет? Так интересно, нет идет. Дело не в смысловой составляющей, а дело даже в самих фразах, в самих словах, которые имеют как бы позитивную энергетическую направленность. То есть слово любовь, слово доверие, слово прощение, слово понимание, они все энергетически ресурсные. И даже просто говоря «я понимаю», это уже достаточно ресурсная фраза, и которая создает вот это ядро энергии, в которое человек фокусом своего внимания через многократное повторение направляет энергию, и эта небольшая энергетическая субстанция начинает разрастаться, разрастаться, разрастаться. Человек фокусом своего внимания как пропитывается. А что происходит? Ну вот он вырастил вот эту энергетическую субстанцию, заложенное в это слово. Причем из такого маленького ядрышка вырастает прям достаточно такой объемная энергетическая структура. А что дальше? А вот, кстати, интересное, потом, когда вот эта структура разрослась, с ней надо что-то сделать. Да, вот здесь имеет смысл мотивация. Для чего ты повторяешь эту фразу? Некая проблема, причина, почему ты хочешь сказать, вот это суть, вот эта проблема. Вот человек, который начинает говорить фразу, посерединке начинает разрастаться такой энергетический прям вот объект. Ну, структура, она у меня видится как такая вот, как, ну, это даже не как воронка, а как вот такая мандала, вот как колесо крутящееся, но разноцветное, оно такое разными спектрами светится, вот прям вот так она. Сначала маленькая, потом больше, больше, потом вот прям начинает раскручиваться. Затем мотивация отправляет вот это раскрученное колесо вот в эту проблему. Вот эта позитивная энергия, она нивелирует какие-то негативные процессы, происходящие в этой ситуации. А если просто вот человек повторяет «я люблю, я люблю, я люблю», у него там нет никаких проблем. Ну, на самом деле это не так. Если человек произносит аффирмацию, у него всегда есть некая задача. Допустим, у него нет каких-то явных проблем внешних, но у него есть, допустим, какая-то задача просто улучшить свое настроение. Поэтому это уже мотивация произнесения слов. И он как бы получается, что создается вот эта энергетическая структура, и он как ее заполняет этой энергетической позитивной структурой, заполняет себя, ну, свое пространство. Если я, допустим, хочу улучшить свое настроение, как пример приведу, вот у меня какое-то грустное настроение, я хочу улучшить свое настроение. Могу ли я это сделать через аффирмации, да или нет? Да, абсолютно. Какая аффирмация подойдет для улучшения настроения? Я люблю себя и свое пространство.
Можно продолжать такое: "Я люблю себя, я люблю себя, я люблю себя, я люблю себя, я люблю пространство, я люблю пространство". И тогда так интересно, это как сначала "я люблю себя", эта энергия, как я внутри этой энергии, и она меня как окутывает. А когда я говорю "я люблю пространство", оно автоматически начинает распространяться вовне. Я хочу сказать, что это очень, легкое, энергетическое влияние через аффирмации. То есть через аффирмации влиять на внешний источник, вот я хочу сказать, на что-то, какую-то внешнюю ситуацию, в которой, встроены какие-то еще, другие люди. Изменит она конкретно эту ситуацию, да или нет? Прям конкретно она эту ситуацию не изменит. Она ее может как пиксели в вот фотографии, вот где-то в каких-то местах пиксели почистить. Пиксели подчищаются, то есть, в этой ситуации именно там, где распространяется моя сфера влияния в этой ситуации, там, где есть моя ответственность в этой ситуации. Вот, думаю, откуда пошло. То есть во внешней ситуации, если есть какая-то проблема, через аффирмации ситуацию можно исправить ровно, настолько, насколько я, сфера ответственности человека, который произносит аффирмации, в этой, ситуации есть. Максимальный эффект от произношения идет на самого себя человека. Какие-то фразы, которые носят, так скажем, магический оттенок, ну, их такими называют, и вот их тоже произносят. Их можно отнести к аффирмациям, да, или нет? Нет. Аффирмация — это что-то такое очень легкое и максимально быстрое в использовании, как вот называют магические фразы. Там, я вижу как кружево переплетенное. Там, есть значения в звуковых аспектах, которые между собой сочетаются. А это я сейчас говорю о глубинных вещах. Есть такие фразы, которые как кружево полили, но мне идет эта древность. И там имело значение не просто слово, там каждый звук в слове имел свою энергетическую составляющую. И там буквы, они аж прям светились, буквы, их нанизывали одна на другую, сочетали друг с другом. И от этого то, что мы сейчас называем, была магическая фраза. И тот, кто имел волю, имел способность и возможность произнести эту фразу правильно, он мог вершить судьбу мира. Вот это если говорить о магической фразе. А есть ли такие на здесь и сейчас носители вот этого знания в нашем пространстве Земли? Я сейчас вижу перед глазами древнюю книгу. Книга лежит такая большая, ну вот так лежит, обложка кованая, и около нее ходит очень пожилой, я даже не могу понять, кто это, мужчина или женщина. Мужчина вроде как. Прям вот, он прям весь как вот мумия, высохший. И вот он такой ходит около этой, и у него такой скрипучий голос. То есть это кто? Ну, это последний из носителей этого знания, но он уже в таком состоянии, как я понимаю, что у его голос, его, аппарат, связочный, он уже не может произнести так, как чтобы заработало вот это вот слово, но он есть хранитель. Писание вот этих магических фраз вот в этой книге, суть еще в том, что они написаны, но их надо правильно произносить. Звук очень большое значение имеет звучание. Ой, я куда-то зашла, девочки. Все отключаюсь, пардон. У него есть ученики? Не, он прям вообще очень агрессивен. Я прям аж я сейчас отключилась от него. Аффирмации, насколько они меняют нейронные связи? И как сделать так, чтобы поменяли в нужную Короче, вот, девочки, сторону? смотрите, вот сейчас на фоне того, что я увидела, аффирмация — это вообще детский лепет. Просто вот легкий ветерок. Легкий такой, знаешь, это вот когда жарко, веерочек берут так и обмахиваются повторением каких-то позитивных ресурсных фраз. Можно как свой энергетический уровень поднять, как распушить, как вот добавить какой-то вот, ну как вот освежить. Но если ресурс, близкий к нулю, просто аффирмациями, решение, ну, как бы это не будет спасением. То есть, более как
какой-то эффективной энергетической практики. Даже если вот сейчас я зайду в мантры и аффирмации, которые просто вот нашим языком современным мы говорим, они... Ну, мантры там тоже, там вот прям вот так вот закручено. Вот как-то энергии там много закручено, это вот прям вот. А аффирмация, что в итоге? Фокус. Что они дают? Ну, они дают вот это облегчение, ну, как вот болит голова, да, холодную тряпку взял, приложил, тебе легче стало. Или там человек разгорячен, раз прохладный душ на себя так вылил, хорошо. То есть это вот такая вот, такое качество дают аффирмации. То есть они дают возможность, когда вот какая-то концентрация внимания о том, о чем Мила говорила, вот на какой-то идее, да, какие-то идеи, которые создают дискомфорт. Противоположно контекст аффирмация с заряженной, ну, позитивной, так скажем, энергией, она как дает возможность вот этому фокусу внимания перевести чуть выше, она как прям чуть на рельсы, на другие, дает возможность переключиться на другие рельсы. Меня просто как бы шла сначала одна информация, а потом на контрасте вот с этими магическими фразами, которые Марин, существуют. а молитвы, например, тоже повторение ведь одного и того же? Молитва, что из себя представляет? А знаете, как интересно, девочки? В молитвах я вижу вот тонкие струйки такие, вот в эту магическую штуку идут. Мы берем православные молитвы. Очень вязкая структура, очень похожа почему-то на соты, это энергетическая составляющая молитвы. И вот знаете, вот представьте соты, и с них стекает мед, да, вот вниз. Вот такие струйки стекающего меда, вот, а в конце вот такие, они буквально в конце, вот. Но корень, сам корень темный становится, и он уходит вот к тем магическим фразам. Получается, что в молитвах присутствуют магические ритуальные фразы, да или нет? Не совсем. Технология построения фраз энергетически напоминает построение вот тех кружев. Я прям их вижу как черные кружева. А это все молитвенные молитвы вот имеют такой, да или нет? Но идет как нет. Не все. Особенно есть, короче, какие-то молитвы, которые осовремененные. Их как вот очистили, добавили какие-то современные фразы. И вот чем более светская, более современным языком она читается, тем она становится менее такой энергетически воздействие оказывает. А вот чем читается вот молитвы старорусским, вот такими фразами, с такими вот напевы, тоже меняющие вот тональность, в старину, прям вот какую-то в старину уходят у меня. Они энергетически такие прям мощные. Когда человек вот слушает, что происходит, насекомое и мед. Так, залипание прям. Вовлечение идет. Он как выходит как в транс, впадает. У него прям какая-то происходит, как глохнет. Вот это вот соединение со своим высшим я, оно не то, что он разъединяется, но он как глохнет. Сейчас такое-то, как будто ему в уши эти пробки такие вставляют. То есть вот такое состояние становится, вот как на транс похоже. Где небо, где земля, как-то пространство, дезориентация появляется. И вот человек в этом состоянии становится очень внушаем. Его как будто в какой-то резонирует. То есть если вот говорить по частотности, происходит какая-то резонанс такой, и он как начинает вот в этот резонанс вступать, сонастраиваться вот с этим резонансом, и его как обнуляют, что ли. Вот своего рода как обнуление происходит, и он становится такой чистый, и в него можно загружать любую информацию. Ну, в принципе, вот в тех молитвах, в них есть многослойность, и там есть как бы и вот этот эффект. Я прям чувствую, как такое ощущение, как тряска такая начинается, знаешь, как его трясут человека, когда вот он слышит вот этот резонанс, и состояние такое вводят. И в то же время там есть информация, которая как и сверху потом закладывается. То есть это вот как бы в этом сгустке энергии. Там не то, что молитву прочитал, в транс впал, она как бы и создает это состояние, и вкладывает информацию туда.
так зашивается информация. Прям НЛП, я бы сказала. Подожди, у меня есть такая информация идет, вот то, что я сейчас смотрела, молитвы православные наши, оно очень интересно, оно в самом корне своем, оно было завязано с всякими ритуальными действиями, и культура ведизма, вот это волхвы, которые были, да, язычество, которое уходило как его вытесняла эта другая религия, они в своей основе замешаны на вот этом одном. Там такое ощущение, что там как вот подмешивали из этого очень сильная энергетическая субстанция, совмещали одно другое. Причем это даже как-то было как договоренность такая была, какая-то сейчас так идет договоренность между вот этой старой эпохой и вот Такой это новой. Вот я даже как такой вибрационный компромисс. какое-то ощущение, да, что мы уйдем и не будем бороться. То есть это родилось как новое. Вот именно в России вот это православие русское, славянское, оно вот как создалось из компромисса фактически, да, вот это уходящей эпохи даже, я не могу этого сказать как религия, эта эпоха ушла, когда они дали вот как зерно свое туда вложили, и сказали: "Тогда мы уйдем, если это там будет наше". И они как, отходить и ушли. То есть не было вот этой борьбы, которая могла быть, и не факт, что православие бы победило. И у меня такое ощущение, вот это вот получается, что вот это именно русское, оно вот в ней там в корне есть некая вот эта дань уважения, какое-то благоговение, вот без всяких ваших вот этих. И только страдания там есть. Это именно вы будете вечно плакать об ушедшей эпохе. То есть эти молитвы, они как создают память, причем эта память, она такая очень бессознательная, выражающаяся в некой печали, грусти. Печаль, память — это печаль о том, что вот истину, ну, как вот как то, что было здесь, на этом пространстве, органично все, вы выбрали как другой путь. Вы — это люди, имеется в виду, которые жили вот тогда на этом пространстве. Они как бы им дали выбор. Но возникает вопрос, ну сколько можно плакать? Да, потому что там нет, почему вот такая это, ну, там нет эволюции, там нет задачи, кого-то сделать радостным. В российском христианстве я вижу его как, конкретный вот какой-то вот такой вот почему-то объект, и он никуда, он не растет, не развивается, он не эволюционирует. Вот он единственное, когда я сейчас говорила про молитвы, которые светские становятся, он наоборот как обесточивается, то есть они становятся пустыми. Позиция вот этой самой религии смотреть, она как статичная, она не эволюционирует вместе с пространством. Ну, сама структура данной конструкции, которая в нашем, вот, в нашем пространстве выполняет религиозный эгрегор. Такова его структура. Аффирмации, которые давала Луиза Гей. У нее целые книги есть, посвященные этому. В чем суть этого метода? Такой идет образ, закатное небо, и вот светится, ну, как вот облака, и там свет такой, вот как даже море вижу, и вот этот вот уходящее солнце и свет. То, что она давала, это как нечто, что человеку позволяло взглянуть, как увидеть что-то более возвышенное, как оторвать взгляд от того, что под ногами, и увидеть что-то вот выше. В чем здесь суть? Переключение вибраций в более высокий регистр, способность посмотреть на себя и свою жизнь как с такого немножко другого ракурса. Давала ли она что-то особенное? Она вот просто как выводила человека в более высокие состояния. Она его не погружала в какие-то, в обратно в свою, ну, что-то увидеть в себе негативное и так далее. Она просто сразу выводила его наверх, и вот этот метод, по сравнению, если сравнивать с психологическими методами, одно отличие я уже сказала, и он такой как более простой и более такой понятный для восприятия. То есть люди, которые приходили на ее семинары, которые
читали ее книги, для них это было некой такой простой конструкцией, которая им позволяла вот как подняться на ступень или вот на 2 ступени именно вибрационно. Вот, то есть она простым языком, понятным простым людям, которые не вдаются ни в какие эзотерические и прочие там психологические сложности, а простым языком доносит. Смотри, вот это, вот это, вот это, а вот это, вот это. То есть она им объясняет простые вещи, что вот жизнь, она устроена вот так. Если ты излучаешь добро, то ты получаешь добро. То есть это основополагающие вещи, вот как в сказках, когда рассказывают и дают детям некую философию подспудно, ну, то есть там же не буквально, что вот делай так-то и делай так-то, а там вот как-то завуалировано, но все равно это очень такая простая, элементарная суть. И вот с помощью своих аффирмаций, вот этих идей, она давала вот эту как некую философию очень простым языком. И в этом смысле она, вот ее вот эта популярность долгоиграющая, она, было ли что-то там подспудное, куда-то, может быть, она уводила там людей или что-то такое? Мне идет как нет. Был ли там какой-то религиозный подтекст? Мне больше нет, идет нет. Как формируются вообще вот эти аффирмации, как они, вот, например, Луиза Хей, как они влияют на, меняют ли они установки, убеждения человека? Здесь все зависит от того, вот та идея, которая заложена в этой аффирмации, насколько она производит вот этот сдвиг восприятия себя или мировоззрения, или окружающего мира. То есть, к примеру, человек, у него есть определенная установка какая-то, и ему кто-то, кому он верит, ну вот, например, Луиза Хей, как авторитетная там личность, она ему говорит: слушай, а вот, ну, условно, человек, например, что-то у него со здоровьем, и она ему говорит: слушай, ну вот ты же сам хозяин своего физического тела, и от тебя зависит, ну, вот состояние этого физического тела, твоих мыслей, от твоего восприятия и так далее, от твоих оценочных суждений. И у него появляется вот это как возможно. А что, так тоже можно было? Ну, то есть у него появляется вот этот сдвиг. И если ему вот эта идея ему заходит, то тогда она у него как начинает потихонечку в мозге как формироваться. Вот эти повторения, как это работает для человека, как влияет. Но еще раз себе показывает, что это вот как некая идея, вот что-то вот, ну вот что вот у него как некое, ну, новаторство, что-то вот такое раз, и он думает: о, если так можно, и вот у него вот это вот начинает прорастать. Эта идея в нем вызывает определенные состояния, и когда он повторение осуществляет, он как себя фиксирует в этих состояниях, и благодаря, собственно, этому и происходит определенный сдвиг. Но человека вот должно вот это затронуть, как удивить, вот что-то должно у него произойти. Эта идея должна ему зайти. Если же он просто автоматически повторяет, там, я люблю свое тело, глядит в зеркало, а там что-то вот прямо, ну, не любит он себя, то что тогда будет? Вот будет как отторжение, оно будет как отходить вот. То есть не будет заходить, вот как он говорит, а все равно оно как выходит. Через многократное повторение этот сдвиг может произойти, да или нет? Сейчас посмотрим. Например, человек в идею не верит и повторяет, многократно повторяет эту аффирмацию, которая несет эту идею. Мне идет слово самообман. То есть эго все равно будет сопротивляться, ускользать будет, уходить из этой ситуации. Ну, то есть толку все равно не будет никакого от этого, от повторения того, во что ты не веришь. Вопрос: многократные повторения приведут ли человека к изменению убеждения? Такой, да? Да. Если у него есть негативные убеждения относительно там какого-то фактора, ну, там тех же денег, оно у него в бессознательном. И он, Но например, начинает говорить, что там деньги он вот это услышал, возможности. да, что если он будет там сотни раз повторять на дню, то он станет богатым. Может, он изменит свое отношение к деньгам. Может ли через это быть такое? Ну вот он повторяет, но оно у него как внутрь, как не заходит, что ли. То есть у него вот эта прошивка, она более мощная, и она всегда, то есть он не будет, ну как, условно, сколько он сможет повторять. Интерференция, Юля, происходит интерференция, наложение одного убеждения на другое. И предыдущее не пускает новое, Ну потому вот что он оно не предыдущее не углубляется, осознает. не углубляется, да. Но вот здесь вот то, что, о чем я вот выше говорила, то, что если ему эта идея заходит,
Вот как, вот знаешь, как идея, вау. То есть, а так тоже можно было? Ну, стопроцентное доверие у него получается, да, она его вдохновляет, эта Да, идея. да, она Она его перевешивает, ведет. Да, получается. и тогда вот эти аффирмации, они его могут как вот его направить его внимание вот в эту сторону, но они как запускаются и начинают работать в его жизни. Ну, что-то появляется в человеке, что вот, то есть он начинает воспринимать уже себя и ситуации по-другому и уже как вот перемещается вот в другое свое состояние. Что здесь еще важного есть сказать про аффирмации? Механистический подход, он не даст эффект. Здесь должно быть как эффект озарения и принятие того, что это возможно, и дальше уже там это будет работать как некий метод. Так, что здесь такое еще есть важное? Если вот простой, как для себя метод брать, то можно просто вот эти брать аффирмации, их прям, вот как они написаны, их читать. И какие-то идеи, если она цепляет, эта идея, то, что, о, вау, это вот может быть полезным для меня, мне это нравится, для меня это продуктивно. И вот если она зацепила, то ее, то есть не просто тупо повторять, а как вот идти, как некое внимание направлять на саму эту идею. Можно записать, например, очень хорошо вот для некоторых людей будет визуально видеть перед глазами эту конструкцию мыслительную. То есть ее составить так, чтобы она как стреляла конкретно для тебя. А методичную работу с этим может иметь определенный позитивный эффект.